En 1937, В 1937 году, à la fin de sa vie, уже в конце своей жизни, Freud a défini un roc sur lequel se brisent les efforts de la psychanalyse. Фройд описал скалу, о которую разбиваются усилия психоанализа. Il l'a nommé le refus du féminin dans les deux sexes, une part de cette grande énigme de la sexualité. И назвал он эту скалу отказ от женственности. Это одна из великих загадок, связанной с разницей между полами. Alors c'est une énigme qui n'a jamais cessé et qui ne cessera jamais d'interroger les humains. И это та загадка, которая никогда не переставала беспокоить и вызывать много вопросов. Qu'ils soient psychanalystes, scientifiques, philosophes, etc. Много вопросов у кого бы то ни было, будь то психоаналитики, ученые, философы. Celle de la différence des sexes. И это загадка о разнице полов. Alors Freud dit que si nous avions la visite d'extraterrestres, И Фройд фантазировал, что если бы к нам на нашу планету прилетели пришельцы, leur plus grande surprise, ça serait la différence des sexes. самым большим сюрпризом для них оказалась бы разница между полами. Alors c'est une différence qui a l'air extrêmement banale, mais qui impose une énorme exigence de travail psychique, comme dit Freud. И эта разница между полами вещь, в общем-то, банальная, но которая между тем налагает требования невероятной психической работы. Au point que chaque individu, qu'il soit enfant, adulte, homme, femme, philosophe ou scientifique, en couple ou en société, déploie beaucoup d'efforts pour atténuer ou effacer les effets de cette différence. И о ком бы ни шла речь, о ребенке, о взрослом, о философах, о ученых, психоаналитиках, о паре или об обществе, все они разворачивают огромные усилия по тому, чтобы приглушить и как-то сгладить эти эффекты разницы между полами. Alors, pour faire un rappel que peut-être tout le monde connaît ici, Freud décrit le développement de la psychosexualité à travers 3 couples. И в качестве напоминания, что может быть присутствующим здесь и известно, Фройд предлагает развитие психосексуальности или теорию психосексуальности, отталкиваясь от 3 пар. Alors, il y a un couple qui est actif-passif au moment de l'organisation anale. Одна из этих пар или оппозиций – это активная, пассивная, которая имеет отношение к анальной организации. Et bon, il y a le couple phallique qui est le pénis ou le pénis existant ou le pénis châtré de cette organisation phallique. Другая оппозиция – есть пенис или пениса нет, кастрированный, то есть фаллически кастрированный, что имеет отношение к фаллической организации. Mais il parle aussi, alors à ce moment-là, du couple masculin-féminin à partir de la puberté au stade qu'il appelle génital. И отталкиваясь от подросткового возраста, пубертатного возраста, Фройд говорит еще об одной паре, которую он зовет об одной оппозиции мужское-женское, которая имеет отношение к генитальной организации. Alors ces couples, évidemment, sont très différents. Ils peuvent être des couples d'opposés ou un couple qui fonctionne en tout ou rien, comme le phallique châtré. Mais on peut dire que c'est seulement le couple masculin-féminin qui désigne une véritable différence, celle des sexes. И, конечно, есть существенные различия между 3 этими парами или оппозициями. Так, например, кастрированная фаллическая работает или подчиняется закону «все или ничего», в то время как оппозиция мужское-женское, которая имеет отношение к генитальной организации, единственно обозначает разницу между полами, настоящую разницу.
Alors, le féminin, c'est vraiment ce qui fait problème à la différence des sexes. И женственное или женское составляет проблему для обоих полов. Bon, c'est difficile à cadrer aussi bien dans une logique anale que dans une logique phallique. Составляет или представляет из себя проблему для обоих полов, потому что женское тяжело вписать в логику анального, оппозиции анальной и оппозиции фаллической. Alors, un sexe féminin, c'est invisible, secret, Женский пол это что-то невидимое, тайное, étranger, comme dit Freud, странное porteur de tous les fantasmes dangereux, c'est ça? и является носителем всех опасных фантазий. Alors, il est inquiétant pour les hommes parce qu'il peut évoquer l'image d'un sexe châtré. On a déjà dit ça. Mais il est aussi, surtout parce que l'ouverture du corps féminin et sa quête de jouissance sexuelle, sa capacité d'accueillir des grandes quantités de poussées constantes libidinales sont source d'angoisse, aussi bien pour les hommes que pour les femmes. И жутким это оказывается для мужчины, как уже было сказано, и потому, что отсылает к кастрации, но также и потому, что в женском открывается женское тело, которое способно вбирать в себя и выдерживать огромный либидинозный натиск. Alors, à la différence de Freud, je pense que l'identité psychosexuelle n'est pas acquise de façon définitive au moment de la puberté. И отталкиваясь от точки зрения Фройда, я утверждаю, что эта идентичность половая, она не устанавливается раз и навсегда. Mais qu'elle est à construire et à maintenir en permanence en raison de la poussée libidinale constante et du conflit de la différence des sexes. И по причине постоянного либидинозного натиска и внутренних психосексуальных конфликтов, эта работа по установлению идентичности, она пребывает в постоянном конструировании и становлении. Alors, c'est cette poussée pulsionnelle constante qui fait violence au moi. И именно это постоянное либидинозное давление или постоянный либидинозный натиск напирает на наше «я». Et qui impose au moi, comme dit Freud, une exigence de travail. И которая предполагает или требует от «я» определенных усилий и определенную работу. C'est ainsi que le moi peut se différencier du ça. Именно таким образом «я» и может отделиться от «оно». Que l'excitation peut se transformer en pulsion. Именно таким образом возбуждение может стать влечением. Ce qu'on connaît bien en psychosomatique. Ну, то, что нам хорошо известно из психосоматического направления. Et que la psychosexualité humaine se différencie de la sexualité animale qui est soumise au rut et à l'estrus. И что человеческая сексуальность или психосексуальность отличается от сексуальности животных, которая движима циклами течки и гонки. Alors, cette psychosexualité à poussée constante est un fait humain. И, то есть, такая психосексуальность, обладая этим постоянным либидинозным натиском, собственно, и создает человека. À la différence des animaux, les humains peuvent s'accoupler à tout moment, à condition, bien sûr, que ce soit une psychosexualité programmée, pas programmée, mais muée par le désir. И поскольку человеческая сексуальность не запрограммирована, в отличие от сексуальности животных, она движима не инстинктами, а желанием, человек способен, поэтому она и психосексуальность, и человек способен постоянно к ее реализации.